Всем привет, дорогие друзья, я Марго Сте, и мы наконец приехали на море, и это радостная новость, и сегодня у меня будет рум-тур. Ребят, заходим в ванну, тут у нас есть душевая кабина, унитаз, раковина, на раковине вот такая подставка для зубных щеток, мы только приехали, ничего не успели расставить, расческа, стул. Еще тут есть вот такой вот букетик красивый. Не пойми, какой шкафчик. Туалетная бумага. Вот такая вот подвеска. А полотенце у нас висит вверх, вот тут вот. Еще какая-то вот такая штука, я не знаю, что это. Стиральная машинка. И давайте я покажу, что у нас в душевой кабине. Что-то критика, блин. Тут у нас висит вот так вот душ. И мой ложится стоит. И дверки вот так вот закрываются. Пошлите в другие комнаты. Давайте я покажу вам коридор. Тут есть у нас шкаф. Приветики, ребята, я в шкафу. Ребята, мы заходим в главную комнату. Ребята, мы включили телевизор, тут реклама. Тут у нас есть кровать вот с таким бельем. А мы отправляемся дальше. Вот такой вот мягкий ковричек, прям вот вообще он мне нравится, не знаю как. Стол, тут у нас две вот такие кружечки от термоса, полотенчики, стульчики, кружечка, такой вот круглый столик. Ребята, вот такой вот мягкий ковричек есть. Ребята, вот мои шкафы. Смотрите, как у нас такое. Ребята, смотрите, вот такая вот картина, там еще лягушенцы с фонарем. Или это не фонарь, фиг знает. Стул вот такой вот с занавесочками. Смотрите, занавески вот так вот красиво закреплены. Я сказала стул с занавесочками. Балкон с занавесочками. У меня уже вся голова в этих стульях. Еще раз напоминаю кровать. А на кровати вот такие вот часы, ребята, они реально ходят. Часы. Могу сейчас вот приблизить вам. Короче, кто заметил, тот заметил. Тут у нас кухня, лежит вот такая тряпочка, ферри, пемолюс, вот такой непонятный стаканчик, 3 стакана висят, полотенце, раковина, губочка, вот такой еще полотенце, чайник, микроволновка, бежим, термос. Вот так тут у нас все. Фруктики с яичками. Ребят, смотрите, цветочек. Ребят, смотрите, еще вот такая плита вот электронная. И ящички. Все, пока-пока. Обязательно подписывайтесь на мой канал, ставьте лайкосы. Пока!